Несмотря на все трудности, мы прошли путь в 45 километров с тяжелыми рюкзаками стройматериалов и прятались под патрулей. Добрались до покинутого города, выбрали квартиру и начинаем делать в ней ремонт. Мы переезжаем жить в Припять. Мы успешно переночевали и снова вернулись сюда. И прямо сейчас приступаем. Как вы думаете, получится у нас что-то классное сделать? Конечно, получится. Куда же мы денемся? Нам же здесь надо жить. Ну что, сейчас нам нужно перенести вещи, которые мы целый год собирали, и половину из этих вещей нам пришлось вообще носить на себе. Ну и половину вещей нам помогли сюда доставить секретные люди, за что им огромная благодарность. А сейчас нам нужно из схронов, которые около Припяти, перенести эти вещи в дом, где мы нашли квартиру для ремонта. Делаем такой небольшой склад здесь. Вещей нереально много, это впервые, наверное, мы столько вещей собрали, такое количество. Блин, должно что-то классное быть. Сейчас, ребят, мы пытаемся разложить все вещи. А у нас их очень много, мы их натаскали за 1,5 года, наверное, для того, чтобы осуществить нашу мечту и сделать именно пригодную квартиру для проживания в Припяти. Но так как здесь время остановилось в Советском Союзе, то есть и стилистика, соответственно, будет такая же, как и в Советском Союзе. Конечно, мы постараемся сделать максимум для того, чтобы вы просто в конце видео сказали «Вау!». И я уверена, что вы так сделаете. Смотрите, ребята, что я нашла тут. Вот так иногда птички в Припяти залетают в окно и застреют, не имея шанса вылезть абсолютно. Поэтому даже ради того, чтобы птицы не залетали, можно иногда закрывать окна. Ну вот, смотрите, пока она в таком состоянии. Дом, конечно, недолго еще простоит. Ну, последние его пару лет жизни можно сделать дому такой подарок и вернуть ему кусочек уюта, который был отобран у этого дома в 1986 году. Я думаю, что по всем правилам ремонта начинать нужно с потолка. Мы специально в этот раз взяли с собой побелку, для того, чтобы качественно выкрасить потолок. Поэтому сейчас будем пытаться его, делать эту всю смесь, потому что я первый раз в жизни это делаю. Чисто по инструкции в интернете. Я надеюсь, что получится. Но после аварии в этих шкафах оставалось очень много предметов. Но потом в 1987 году пришли ликвидаторы, солдаты, они просто все это забрали и выбросили на мобильники. Те вещи, что были чистые и подороже, возможно, даже использовали где-то внутри зоны. Ну и самый худший расклад – это мародеры. Вот, ты решила тут тоже синим покрасить? Эта краска держит влагу, то есть она спасет эту квартиру от сбысточной влаги. Что, потолок почти готов. Не знаю, правда, но все равно пятнами как-то, может оно высохнет, будет в такой же цвет, как и остальной потолок. Посмотрим. Ну, будем надеяться на это. Да, работы еще много. Тут тоже сделали таким синеньким, Вика покрасила. Это вход. Двери эти поломанные мы уберем, поставим сюда целое. Я уже нашел целые двери на этаж выше. Так что тут все будет ок. И останется потом еще отреставрировать стенку. Помыть ее хорошенько. Работать реально сложно, помимо того, что здесь много работы. Нам нужно себя тихо вести, потому что нас в любой момент могут поймать полицейские, которые патрулируют город. Смотрите, друзья, эта стенка вообще здесь валялась просто. Отдельно в нижней части. И мы решили его, собрать так, как оно здесь и стояло у людей. Есть, у нас другая проблема, что у нас окно мы принесли из другой квартиры, оно не хочет становиться до конца в петли, и оно не закрывается у нас пока. Пока что не знаю, что делать. Что-то будем придумывать. Друзья, смотрите, как стенка полакировалась классно. Теперь она выглядит уже, ну не как новая, конечно, но выглядит уже гораздо лучше. В общем, нам так понравилась эта краска.
синего цвета, что мы решили всю комнату сделать в синем цвете и вообще не заморачиваться пока с обоями. Я надеюсь, нам хватит краски, у нас ее всего лишь сколько там? 2 литра. 2 литра осталось. Ну, должно хватить. В общем, я приступаю к покраске. Блин, реально рука уже болит. Ну ничего, надо справиться. За сутки надо все уже подготовить полностью. Завтра уже последний день, который мы можем здесь находиться. Завтра уже нужно будет мебель принести. И делать, короче, декор весь, там шторы вешать, там накидки на диван ставить и прочее, и прочее. Поэтому надо тут нам поспешить. Ну что, мы уже половину комнаты уже перекрасили, покрасили стены, вот так вот сейчас красиво все выглядит. Осталось еще раз, два, 2 стены еще полностью покрасить, и уже должен быть вид лучше. Друзья, все, практически готово у нас уже интерьер. Сейчас мы пойдем с нашим дорогим оператором, поищем мебель. Обалдеть, ребят, у меня такое кресло было в детстве, только, по-моему, не красного, а синего цвета. Так что берем. Сейчас его хорошенько протрем. Будет как новенькое. Фу, друзья, пока мы таскаем с оператором мебель, Вика занимается уже декором. Кстати, диван нам не получилось вытащить, потому что он просто не пролазит в проем, который в квартире находится. Эти диваны, когда люди покупали, скорее всего, они приходили разобранные и их собирали уже в квартирах. Собственно, наверное, поэтому их не украли мародеры, потому что их просто тяжело разбирать каждый диван и выносить по частям. Фу, еле доперли этот небольшой диван. Я прихожу, а тут на кресле уже такая классная накидка находится. Это я взяла. Обалдеть вообще. Как это ж приписка эта, которая. Все, ребят, нам удалось занести этот диван, это было реально нелегко. Также мы нашли подушку, ну чисто к этому дивану, это вообще нереальный фарт. В другой квартире была подушка, короче. Сейчас мы сюда сделаем накидочку, Вика сделает. Сейчас он, конечно же, выглядит не очень презентабельно, но после того, как мы его облагородим, будет выглядеть вот так. Мы когда пришли в эту квартиру, мы сразу обратили внимание, что есть крепление под ковер. Но только мы начали вешать ковер, они начали отваливаться, и получается эти крепления, они просто были приклеены к стене. Я не знаю, как у людей вот здесь держался этот ковер, и реально не знаю, как сейчас выйти из ситуации. Может, Вика что-то держит? Ну, у меня есть такая супер крепкая монтажная какая-то лента. Если она нам не поможет, тогда нам ничего уже не поможет. Друзья, это, наверное, невероятно, но нам получилось ковер подцепить на двухсторонний скотч. Повезло, что у нас ковер реально не тяжелый, он тоненький. Он висит просто на волоске, но он висит. Я не знаю, бывшие жители этой квартиры, зачем они делали такие крепления, они просто эти крючки приклеили к бетону. То есть там нет ни дюбелей, ни дырок, куда можно вкрутить шуру. Я не знаю, как у них тут этот ковер висел, ну в общем, мы выходим из положения просто как можем. Вот это мне нравится, блочок, вот это окно и дверь на балкон. Вот, друзья, нашли такую тумбочку на этаже выше. В принципе, она нам подходит, она, конечно, вся грязная, вся в пыли многолетняя. Но сейчас мы это все тряпочками повытираем, вода у нас. А смотрите, что у меня есть. Ух ты! Это самый настоящий советский приемник. Смотрите. Я его поставлю туда, куда я уже не знаю. Тут еще антенна, кстати, у него есть. Вот. Как вам У такое? дедушки такой был. Как вам, ребят, вообще? Это было просто с невероятным трудом собрано, благодаря классным людям. И благодаря классным людям, нашим друзьям, мы его сюда все дотащили. Огромное вам спасибо. Я знаю, что вы сейчас смотрите. Да-да-да, Вам спасибо. огромный респект.
А теперь сейчас мы положим туда вот эти вещи, которые мне передал Виталий Договору. Спасибо тебе огромное. Оно дошло до Припяти все-таки. Это шахматы. Леночке большое спасибо за часы. А это нам отдала Ира. Я не буду называть фамилию. Ирочка, большое тебе спасибо. СССР написано. Тоже придадут антуража этой квартире. А за этот приемник спасибо Настюхе. Настюха, спасибо. Он тоже готов. А теперь кассеты тоже Виталику спасибо. Кассеты Советского Союза. Кстати, кто помнит такие кассеты, кто слушал на таких музыку, можете смело ставить палец вверх. А еще вот есть у меня вот такие бобины. Ну это уже совсем для олдов. Нам один хороший человек, его Влад передал, бобины и магнитофон. Но магнитофон, к сожалению, остался дома, он реально огромный, мы просто пока не знаем, как его сюда доставить. Но возможно мы его тоже сюда доставим. Вот они сами бобины вот такие вот. На них записывали музыку, либо там диктофоном записывали просто там, либо деток своих родителей записывали. Ребята, а теперь сервис настоящий. Его мне передала Танечка, жительница Припяти. Танечка, спасибо вам огромное. Ваша память вернулась обратно к вам, ваш любимый город. Сейчас будет самое крутое, сейчас будет шторы, ковер на пол, мы все тут помоем, еще доставим. Досмотрите этот вау до конца. Я, как обычно, еще не полностью доволен. Ну, есть, всегда есть, недоволен. есть нюансы, конечно. Но мы совсем справимся, все доделаем. Друзья, идемте, я вам кое-что покажу. Смотрите, тут обычный вид города Припять. Видите, да? Все разрушено, развалено. Перейдемте. А теперь мы с вами перемещаемся в 1986 год. В то время, когда здесь еще жили люди. И когда они, к сожалению, уехали, их отсюда выселили. Сказали на 3 дня, но они уехали на всю жизнь. И сейчас эти все квартиры, они пустуют, в них никто не живет. Но более того, эти квартиры были чудовищно разграблены, просто чудовищно. К сожалению, в 90-е годы было такое сложное время, когда в стране творился такой хаос, можно сказать. И как раз в это время из Припяти мародеры всякие были и легальные, и нелегальные, они вывозили все ценные вещи, потом начали вывозить уже менее ценные вещи, металлы. Ну, в общем, сейчас, спустя 35 лет, вы не найдете ни одного интерьера в Припяти, в квартире, ни одного, который бы соответствовал времени 1986 года, когда это место покинули люди. Но мы хотим сделать точечно вот так вот хотя бы одну квартиру, которая бы более-менее была похожа на то время, для того, чтобы люди, которые сюда приходят, они могли насладиться той атмосферой, именно атмосферой Советского Союза, просто посмотреть, как тогда было. Вот такие вот чудесные дорожки мы положили сюда. Там у нас ковер, здесь у нас коврик. Теперь нам осталось помыть пол, потому что он реально здесь сейчас самый ужасный элемент нашего проекта. Вот таким вот простым образом, так же как и дома просто. Ну да, чтобы помыть пол, надо завести жену. И все будет хорошо. Это была наша питьевая вода. Блин, ну только представьте вообще, кто бы вообще такое мог сделать? Только мы больные на голову вообще. Реально, вот так, наверное, вы сейчас смотрите, друзья, и думаете, насколько мы чуть-чуть ненормальные, да? Прийти нелегально в заброшенный город, взять с собой кучу вещей Советского Союза, собирать их целый год. Несмотря на радиацию, несмотря на то, что нас могут постоянно поймать, мы сюда приходим и делаем здесь этот проект. Все, дальше мы уже тут
Будем разбываться вот здесь и заходить уже сюда в комнату просто как домой. Вот так выглядит интерьер обычной припятской квартиры, обычной комнаты. Абсолютно пусто. Вот здесь стоит вот такой вот диван разобранный. Ванной тоже нету. Видите, ни раковины, ни ванны, только сушка осталась, сохранилась. Но теперь мы перемещаемся в реальную машину времени. Просто посмотрите на это. Мне аж страшно, то, что мы делали до этого, это все ерунда. Опять-таки мы снова повысили уровень своих реставраций. Как вы думаете, здесь можно теперь жить? Обычная советская квартира, как у наших бабушек, дедушек. Я уверена, что вы можете зайти к ним и увидеть похожие апартаменты. А может быть, у вас дома так осталось до сих пор. Вот это класс. Классно? Вообще просто супер. Да, хорошо. Можно здесь жить. Диванчик. Все дела. Стенка шикарная вообще. Да, и теперь в ней не пусто, как было в прошлых наших реставрациях. Теперь тут все полностью наполнено вещами прямиком из СССР. Даже вот такой календарик есть тематический 86-го года. Ребята, мы сейчас, знаете, где с вами находимся? В Припяти, в обычном заброшенном доме. Вы можете в это вообще поверить? Ребята, это самый-самый классный проект, который мы делали со Стасом. У меня просто нет слов, ребята, нет слов. Нам столько людей помогало делать этот проект, привозить все эти вещи, приносить, вернее. Давали эти вещи. Это у меня просто, ребята, отобрало речь. Я думаю, что жить здесь можно. Катюша, Настя, Виталик Говорун, Таня Лукина, Леночка Матлак и многие другие ребятки. Спасибо вам большое. Ну что, ребят, как вы думаете, здесь можно жить? Вика, поживем здесь какое-то время в этой квартире? Ну давай попробуем, тем более на нас уже одежда, которая соответствует времени 1986 года. Для чего мы, собственно, делали этот проект? Ребята, на самом деле проект делался для того, чтобы напомнить всем, что Припять это не просто голые заброшки, это место, где кипела жизнь, это место памяти для 50 тысяч человек, а также место памяти для ликвидаторов, которые работали в этом городе после. Это все было приручено к 26 апреля, к 35-й годовщине аварии на Чернобыльской АЭС. То есть это все, что вы видите вокруг, это просто наше вложение, такое визуальное. И мы хотели просто показать людям, что здесь место памяти, здесь нельзя вандалить, нельзя ничего, потому что это место памяти для людей, которые здесь жили. Хочу передать привет всем припятчанам и сказать, что я вам очень сочувствую и переживаю за то, что вы потеряли свой родной дом. Примите наш такой скромный вклад в память, в вашу память о вашей жизни здесь. Если нас смотрят ликвидаторы, либо их дети, внуки, просто знайте, что мы помним ваш подвиг, все, что вы сделали для того, чтобы мы жили вот так вот мирно, и эта радиация не распространилась еще гораздо больше, чем она есть сейчас в зоне отчуждения. Спасибо вам огромное. Ребята, за такой проект поставить лайк вы обязательно должны. Просто поддержите нас, мы очень много работали, мы год готовили этот проект. Спасибо вам за просмотр, поделитесь этим видео с друзьями, поделитесь, потому что это единственный проект в своем роде. И обязательно напишите в комментарии, понравилось вам или нет, и какие недочеты здесь есть. Мы обязательно придем и все доделаем, дополним, если таковые имеются. Спасибо всем, друзья. Всем пока. Пока. Получится ли у нас выжить в абсолютно мертвом городе? Насколько нам хватит продуктов питания и сколько мы продержимся без удобств цивилизации? Мы отправляемся гулять по Припяти, но об этом уже в следующей серии.